Удивительный вид на Кронос, наш родной мир, место действия стольких легенд и исторических битв. Я Филиппа Уайт. Ближайшие несколько недель я буду вести репортаж со 120-й войны наследников. Говорят, она может стать последней три месяца Крона лихорадочно готовится к этому событию. Построены новые дороги и... Которые снова кто-то взорвал. Об этом умолчат. Шоу должно продолжаться. Но это не шоу. Это война, где гибнут мои люди. Защитить их наш долг, командор. Выиграть войну, да но выиграть ее надо с минимальными потерями. Вам, наверное, интересно, почему я выбрал вас, темную лошадку. Все просто. Вы опытный командор, у вас есть потенциал, и вы из низов, как и я. Пока никто вас не приметил, и это главное, потому что не все в порядке в клане телитов. Я кое-что узнал. А? Так, отставить разговоры, спасите их.